Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. Сегодня мы с вами обсудим самые свежие новости с полей сражений, поговорим о западной военной поддержке, о том, как в Молдове предъявили обвинение бывшему начальнику Генерального штаба вооруженных сил страны в государственной измене. О том, как Индия продолжает укреплять боеспособность Украины и отказалась прекращать поставки вооружения в Украину, несмотря на давление со стороны Российской Федерации. Российские генералы требуют с мая этого года от Путина объявить всеобщую мобилизацию, однако... Он этому сопротивляется и для этого есть причины. Министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский предложил ввести временную администрацию в Крыму Организации Объединенных Наций. На это предложение отреагировали в офисе украинского президента. Новые подробности криминальных разборок в силе 90-х в московском офисе компании Wildberries. Задержан Владислав Бакальчук, супруг владелицы этой компании Валберес, самой богатой женщины России, с состоянием свыше 4 миллиардов долларов. Однако роль в этой рейдерской атаке Кадырова до сих пор не понятно до конца. Кремль э, потребовал от Роскомнадзора замедлить YouTube для обычных россиян, а для себя нет. Песков продолжает выкладывать видео на официальном канале Кремля на YouTube, на которое подписаны на данный момент 245 тысяч пользователей. И, наконец, с базы хранения военной техники на Сахалине вывезли более 40% бронетехники. Друзья, обо всем этом поговорим далее. Итак, Индия, которая входит вместе с Россией, Китаем, Южной Африкой и другими странами в организацию БРИКС, продолжает поддерживать боеспособность Украины, отправляя артиллерийские боеприпасы в Украину через страны Европейского Союза. И за последний год минимум дважды отказала России, которая требовала прекратить соответствующие поставки. Об этом сообщает агентство Reuters со ссылкой на свидетельство. Источники среди индийских чиновников и чиновников европейского. Союза. Последний раз вопрос о поставках индийских боеприпасов в Украину поднимал министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. Он это сделал на встрече с главой индийской дипломатии Субраманьяной Драй Шанкарой, которая прошла в июне нынешнего года. Как сообщает Reuters, Лавров пытался давить на индийского министра и подчеркивал о том, что для партнерских отношений России и Индии неприемлемо, когда украинские военные получают боеприпасы, в том числе произведенные индийскими государственными военными концернами. Однако, несмотря на все это давление, как пишет Reuters, добиться прекращения поставок, Кремлю так и не удалось, и более того, в июле премьер-министра Индии Нарендер Моде принимали в Москве с государственным визитом со всем возможным пиететом и пышностью. Согласно таможенных деклараций, которые оказались в распоряжении Ройтерс, очевидно, они были не просто так оказались, а они оказались слиты намеренно. Вполне возможно, что это сделали представители европейских структур. Ну, очевидно, для, для того, чтобы показать роль Индии и не оставить ей путей для отступления. Индия поставляет украинской армии 155-мм осколочно-фугасные снаряды натовского калибра. Также 120-120 мм боеприпасы и также минометные снаряды калибра 120 и 125 мм. Миллиметров. Кроме того, сообщается, что основными европейскими странами, которые выступают в качестве посредников между Индией и Украиной, являются Италия и Чехия, также э, подключаются к этому процессу другие страны, в частности, компоненты боеприпасов поставляются через Словению и Испанию, которые уже наладили устойчивые цепочки э, поставок подобных боеприпасов для вооруженных сил. Украины. Как сообщает Reuters, для Индии поставки вооружения и боеприпасов в Украину являются своего рода оправданием, таким экскьюзом, поскольку индийские власти таким образом демонстрируют Западу, что Индия не находится в этой войне на стороне России. И э, она поддерживает Украину. Такое мнение высказал в частности э, военный эксперт э, из Лондонского колледжа Лондона, Кингс-колледж Лондона, это мой родной колледж, который также я закончил, Уолтер Ладвик. Таким образом мы видим что этот вопрос всплыл только сейчас. Несмотря на то, что на рендер моде уже был с визитом и в Москве, и в Киеве, стало известно об этих поставках только сейчас. Хотя информация о том, что Индия участвует в поставке ряда боеприпасов, просачивалась в международные СМИ и ранее. Однако резонанса не вызвала. И вот сейчас впервые такая информация появилась как раз накануне октябрьского очередного саммита стран БРИКС. Характерно, что Москва не критикует официально Нью-Дели за подобные поставки. Она пытается давить, но в обоих случаях, как мы видим, был получен вежливый отказ. И что происходит? Чудо, никаких обвинений в сотрудничестве с преступным киевским режимом, поставкам украин-нацистам со стороны Москвы нет. В общем-то, это обычное двоемыслие для кремлевской политики. Тем временем в Молдове наконец предъявлено обвинение в государственной измене бывшему начальнику генерального штаба вооруженных сил страны Игорю Горгану. Напомню, ранее его переписка с кураторами из главного разведывательного управления Министерства обороны России стала достоянием журналистов изданий The Insider и молдавского издания «Маленькая страна». Они выпустили совместное расследование о том, как на протяжении многих лет Горган был осведомителем российской военной разведки и, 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 и э, контактировал с куратором СГРУ полковником Алексеем Макаровым. Кроме того, из этой переписки следует, что Горган э, просил от российского военного командования вторгнуться на территории своей собственной страны Молдовы. Ну, будем надеяться, что все это завершится его, для него обвинительным приговором, поскольку это самое тягчайшее преступление, тем более для военного, ну хотя и бывшего, но это не имеет значения. Тем временем российские генералы с мая месяца требуют от Путина объявить всеобщую мобилизацию, поскольку российская армия начала терять именно с мая больше военных, чем она может, чем она в состоянии призвать. Об этом сообщает влиятельное американское издание The Wall Street Journal со ссылкой на участника непосредственного разговора. Ну, имеется в виду участника разговора э, с российской стороны, российского военного. Однако Путин в мае ответил категорическим отказом на э, предложение собственных генералов, заявил о том, что он хочет использовать в войне против Украины только тех добровольцев, которые сами заключают контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Россия, начиная с мая, по оценкам британской разведки теряет не менее 1100 военнослужащих убитыми и ранеными, а может набирать в армию не более 1000 человек в день. В то же время, по данным Блумберга, в среднем региональным властям удается нанимать только треть контрактников из определенных Москвой квот. То есть, они могут выполнить этот план не более чем на 30%. Тем не менее, Россия испытывает серьезные проблемы. Крупнейшие потери, которые были потеряны, в первую очередь, в ходе наступления в районе Покровской Донецкой области, а также попытки прорва, прорыва в Харьковской области сообщается о том, что дополнительная проблема создала украинское наступление на Курщине, из-за чего Россия была вынуждена отправить 40 тысяч своих военнослужащих в Курскую область, перебросив их из Запорожской Херсонской области, и Херсонской областей. Закрыть эту брешь в кадрах а российское командование не в состоянии. Таким образом, Путин пытается всячески избежать принятия непопулярного решения. Он оттягивает его. И признаков того, что в России может быть объявлена мобилизация в ближайшее время, нет. Хотя, очевидно, давление на него со стороны собственных генералов будет только нарастать. Считается, что окончательно Путин может склониться в сторону решения о всеобщей мобилизации, в случае, если не удастся выдавить украинские войска с территории Курской области до конца нынешнего 2024 года, и если российские войска не выполнят задачу по оккупации всей территории Донецкой и Луганской области. Речь идет не только о Покровске, а вообще о выходе на административные границы Донечины. Признаков того, что это удастся реализовать российским войскам в ближайшие месяцы нет. Поэтому решение объявления новой мобилизации, еще раз повторю, зависит исключительно от ситуации на поле боя а также количество потерь, которые российская армия будет продолжать здесь нести. При соответствующих темпах Путин пока решил идти другим путем. 16 сентября он подписал указ об увеличении граничной численности вооруженных сил РФ до 1 миллиона 500 тысяч человек с нынешних 1 миллиона 320 тысяч. Однако набрать дополнительные 180 тысяч российских военных может оказаться точно такой же проблемой.